туда-сюда, и Света меня уболтала купить тапки. Помидорчик квашеный тети Наташи. Что теперь со мной будет? У бабушки температура 38,5. А я начала кашлять. Привет, Дима. Это Дима. Я решила сварить компот животворящий. Я даже и не знаю, кто ловил. Чедик, чи мужик, ну, в общем, кто-то наловил. Пока жарила рыбу, образовалось облако дыма. Открыла двери, образовалась стая комаров. Всем доброе утро. 13 мая наступило. Эдик уехал на рыбалку на велике. Вчера целый день, вернее, и день, и вечер все готовился. Что-то там с крючками мастырил, что-то там откусывал, прикусывал. Какой-то корм придумывал. В общем, готовился по полной до самой ночи. Ну и сегодня с позаранку Эдик улепетнул на рыбалку. Звоню ему, говорю: Эдик, ну шо? Сижу. Я не знаю, что он там высидит, но по секрету вам скажу, Эдик не рыбак. Эдик не рыбак, поэтому вряд ли что-то он высидит. Но будем надеяться, он может хоть котам привезет рыбки, хоть овсянку порадует, а может и меня. Так, ну и что? Ну, в общем, планов... Ой, сегодня проснулась и начала кашлять. И в носу что-то не то, и какой-то кашель у меня. Кашель какой-то странный. И тут аж шелестит что-то. Знаете, дышу, а тут что-то шелестит, как после ковида. Думаю, блин, что это такое? Но я вчера сидела на улице со Светой, и там ветер дул. Я была одетая вроде, но нос, наверное, надуло все равно. Как-то. Так, сейчас буду завтракать. Завтрак готовить мне лень, поэтому я достала из сховища, из холодильника вот такую вот кашу гречневую зі свининою. Закинула ее на сковородку тети Галину. И сейчас буду разогревать и есть. Ничего не хочется готовить. Такая лень какая-то. Поэтому сегодня на завтрак каша гречневая из банки. Пока греется каша, хочу вам показать свою вчерашнюю покупку. Ну вот скажите, как можно совершить покупку, когда не ходишь в магазин? Ну вот я ее умудрилась совершить, эту покупку. Вот представьте. А во всем виновата Света. Конфета. Ну что, я купила тапки. Туда-сюда, и Света меня уболтала купить тапки. Ну что-то я на эти тапки посмотрела, ну думаю, ну что Свету и не выручить. Такие тапки 180 гривен стоят. Они фетровые, и на ноге сидят неплохо. Ой, может их куда-то еще в другое место отнести, показать вам. Вот такие они. Эти тапки вот такие. Вот так они выглядят. О. Ну, вы все знаете, у меня есть вот такие вот золотые тапки. И тут Света мне говорит в прошлую встречу: а тебе нужны тапки? Я думаю, а какие тапки? Чи гуманитарные? Говорю, да не, у меня есть тапки, не нужны мне тапки. И быстренько на какую-то тему перевела разговор. А вчера Света мне говорит: слушай, купи у меня тапки. Я: Света, какие тапки? Мне не нужны тапки. Она говорит: ну пошли хоть посмотришь. Ну пошли мы со Светой смотреть. А она, оказывается, тапками, и не только тапками, торговала в хорошие времена, не военные. И эти тапки у нее остались. Ну, их там не так уж и много, но не так уж и мало. Торговать еще есть чем. Ну вот Света начала мне эти тапки все показывать. На разные вкусы, но размеры 36-37 в основном. А где же она найдет таких дамочек с таким размером? Не, ну найти-то можно, если сильно стараться. Ну вот Света и старалась вчера. Она нашла меня. У меня 37 размер, но тапки вообще-то слегка маломерки. Я люблю, когда тапки, вот видите, как корабли такие, знаете, чтобы, ну корабли.
А эти вот по ноге. Ну, вы знаете, я в них влезла, и мне понравилось. И я думаю, что бы не купить тапки? А? Но если тапки сами пришли ко мне в руки, то что бы не купить тапки? Я просто ищу, как показать вам цветопередачу этих тапок. Ну, вот так, наверное, они и есть. Вот такие, как вот сейчас видятся. Так что я теперь с тапками, с новыми. Тапки стоят 180 гривен. Ну, ни много ни мало. Это 5 долларов где-то, да? Ну, да. Тапки фетровые, Света хвалила. Говорит, они и такие. Ну, в общем, тапки чудесные, мне понравились. Спасибо Свете. Я вообще-то не собиралась покупать абсолютно тапки. И Эдик был не очень счастлив, что я пришла домой с тапками. Говорит, что это? Я говорю, это тапки. А зачем тебе тапки, у тебя есть? Я говорю, пригодятся. Кстати, я эти тапки представила сразу со своим голубым халатом. У меня же есть голубой халат махровый. И я представила, одену эти тапки, голубой халат махровый и буду звезда. Вот Светка, аферистка, наделила меня тапками. Но с другой стороны, спасибо. Я обычно умею говорить нет, мне не надо. И все. Но тут что-то я прям не удержалась. Ну, судьба, значит. Честно говоря, я уже 3 месяца ничего не покупала такого. Ну, это будет военная покупка моя. И на память про Свету. Пока трындела про Свету, перегрела кашу. Что теперь делать? Ну, ладно. Спасибо, хоть не загорела, но перегрела. Сейчас чаек еще закипячу. Так, надо настроить картинку, чтобы сзади была картина и арка моя итальянская. Идеальная картинка. Вы думаете, легко быть блогером? Это не так уж и легко. Чтобы была красивая картинка, надо думать всякий раз. Так, ладно, дегустирую кашу гречневую из АТБ. Люблю кушать вилочкой. Хорошая каша, берите. Ну, как всегда, немножко солененькая, но это же консерва, поэтому она должна быть солененькая, чтобы дольше храниться. Всем приятного аппетита. Каша вполне съедобная. Так, вкусить помидорчик квашеный тети Наташи. С кашей вообще. Вот, всем приятного аппетита. Котик пришел. Ой, я такого котика не видела еще. Такого мы не видели котика. Да, Овсянка? Ой, какой красивый. Наверное, на любителя. Котик. Кс-кс-кс. Сирена орёт. Тебе ж нельзя на солнышке гулять, да? На солнышке нельзя. Сгоришь. Кися, а тут Овсянка пришла. Ой, ну надо ж такое вот это вот чудо природы. Ты чудо природы. Да, ты чудо природы. Привет, Дима. Это Дима. Это Дима. Бедненький, на солнышко смотрит. Глазки слезятся, да? Глазки слезятся. Ну это ж надо такое чудо природы. Как такое может быть, а? Кто такое придумал? Тут Овсянка, да? Человеческая кошка. Простая человеческая кошка. Звонила Света. Нашла ниточки мулине у себя. Представляете, я теперь богата. Я теперь богата. У меня теперь целая куча ниточек. Еще и крючочек тут есть. А, нет, это ручка. На нее намотаны нитки. Так что я теперь богата. Какие-то ниточки интересные. Вязальные, что ли. Отдых для глаз. Отдых для глаз. Ну, какие тут цвета. Зеленые, сине-голубые, розовые. Всякие разные. Вот это не пойму, что за нитки.
Ну, мулине какое-то. Прям шелковое мулине. Такого не видела никогда. В общем, мне крупно повезло. А этот вот моточек с переходиками. Классно. Ниточки меня преследуют. Свои дома оставила. Ну и здесь они меня нашли. Сижу косматая, помыла голову, сушу. А еще у меня неприятность. Кажется, я заболела. Я кашляю, бухикаю. И в носу что-то завелось. Блин, хоть бы я не разболелась. Я так не хочу болеть. Блин. А еще, когда ходила к Свете за ниточками мулине, она сказала, что у бабушки, у ихней, температура 38,5. Вчера была или сегодня. Представьте, что теперь со мной будет. У бабушки температура 38,5. А я начала кашлять. Но я вчера сидела на ветру. Может, поэтому. А у бабушки тогда что температура 38,5? Ну, у бабушки еще было давление 210 на сколько-то там. Но от давления ж не бывает температуры. Я не хочу болеть. Я не хочу болеть. Еще голову помыла. Голова мокрая. Не сохнет. Я ж фен с собой не привезла. Теперь мотыляю. Мотыляю теперь. Хоть бы не заболеть, хоть бы не заболеть, хоть бы не заболеть. Я не хочу болеть. Сейчас пойду, наверное, компота наварю. Переселенческого. Итак, в связи с тем, что я чувствую, что я заболеваю, я решила сварить компот животворящий. Это фрукты, которые на днях нам дала соседка Валентина, женщина. Эдику вручила замороженные фрукты, которые она достала из холодильника своей племянницы, которая в свое время отправилась в эвакуацию в Польшу. То есть люди в Польшу, а мы к людям. Я эти фруктики благополучно запихнула в холодильник. Все приходит в нашу жизнь с какой-то целью. Видимо, эти животворящие замороженные фрукты пришли с целью оздоровить меня от начала моей простуды. Как же не хочется болеть, да. В общем, я сейчас залью это все водой, закипячу компот и буду его пить. Никому не дам. Только для больных. Вот так вот. Ну что, в общем, сварю понасыщенней. Остальное обратно в морозилочку. Пусть постоит. Вдруг компотик мне не допоможет. Вдруг придется еще варить. Вдруг придется. А Эдика все нет. Эдик до сих пор на рыбалке. Уже 3 часа. Боже, какой ветер на улице. Ого. Ветер какой на улице. Надо же. Ой. Ой. Заливаем все водой. Вода обыкновенная. Не из-под крана. Потому что я обнаружила, что на этой части дома вода течет, как мне кажется, ржавая. Ну или мне кажется, может ее надо спустить. Но если я буду каждый раз спускать воду, чтобы потекла нормальная вода, то представьте, сколько я заплачу за воду. Ну, хотя, если покупать воду, то я заплачу не меньше. Так, на место ставим.
Боги, ветрянище. Поджигаем. Хоп, хоп, хоп. Все, ждем, пока сварится компот. Не мешало бы это все крышечкой накрыть. Но крышечки, по-моему, нету на эту кастрюльку. Ладно, пусть так пытается закипеть. Скажу вам честно, у меня сегодня какой-то жор. Я уже успела пообедать. Похлебала горохового супчика вчерашнего. А в прикуску с солеными, присолеными, кислыми, прикислыми, зелеными помидорами, которыми наделила меня тетя Наташа. Спасибо ей большое. Они были вообще кстати к этому гороховому супчику. И сейчас пойдемте проверим, как поживает мой компотик. Пахнет вкусно. Компотик поживает просто прекрасно. Насыщенный получился. В общем, чуть-чуть остынет, и можно его пить. Эдик пришел с рыбалки, но я с перепугу забыла снять, как он пришел. Потому что я ошалела. Ты спички выкинул? Нет. Горевшие. Нет, в баночке там все спички. Я ошалела, когда увидела рыбу. Прям у меня глаза на лоб полезли. Тут еще даже икра есть в рыбе. Ой, ну, Эдик говорит, его там какой-то мужик учил, и Эдик ловил. А если бы не мужик, то, наверное, Эдик бы и не наловил. Да, Эдик? Наверное. Вот. Поэтому я даже и не знаю, кто ловил. Чи Эдик, чи мужик. Ну, в общем, кто-то наловил. Все, рыба почищена. Буду жарить. Почищена и посолена. Не, мы выехали. На, рыбка. Овсянка, рыбка. Мур. Пошли, пошли. Ну, Люба, Клава. Пошли. Ай! Идем. Идем. Кс-кс-кс. Уехала, да? Куда? Куда пошла с рыбой? Тут вкуснее, да? Да я не отберу у тебя. Я у тебя не отберу. Ну, повезло. Фух, пожарила. Это стоило больших усилий и жертв. Пока жарила рыбу, образовалось облако дыма. Открыла двери, образовалась стая комаров. Их было просто нереальное количество. Они залетели, я не знаю зачем сюда. То ли они рыбу почувствовали, что тут жарится рыба и надо быстрее ее съесть. То ли я не знаю почему, но я столько комаров еще в жизни своей не видела. Ой, вторая проблема у меня была в том, что у меня рыба приставала ко дну почему-то. В прошлый раз такого не было. А сегодня одна рыба у меня вообще развалилась почему-то. Я не знаю, что с ней случилось. Ну и тут мелочь такая. Это было ужасно. Посмотрите, что Эдик наловил. Видите? Не знаю. Я попробовала, вроде бы вкусная рыбка, мелкая. Я половину кошки отдала, половину себе оставила. Икра пожарилась хорошо. Не, ну комары, я, конечно, столько комаров давно не видела. Если не сказать, вообще никогда столько комаров не видела. Ну, наверное, комары летят на рыбу. Все летят на рыбу. Овсянка на рыбу прибежала. Так рот тут открыла. Как начала орать. Комары на рыбу. Ой, фух, еле-еле пожарила.